Привет всем. Сегодня решил снять ролик, собственно, может кто столкнется, будет интересна данная тема. Решил поремонтировать это, да, вот мой блок питания был у меня стоял в компьютере, Cooler Master 460 Вт. Пришло его время, накрылся. Значит, что здесь вышло из строя? Транзисторы. Вот они, тут были припаяны. На этом месте. Сейчас покажу более подробно. Давайте вот они. У меня 2749 Но для того, чтобы до них добраться, пришлось отпаять весь радиатор и выпаять трансформатор силовой. Трансформатор я проверил Он исправен Промерил приборчиком Транзисторы в коротком замыкании Необходима замена Продажи таких нет Подобрал аналоги Буду ставить Что здесь еще хочу сказать интересного По этому блоку питания Сгорели транзисторы Но вместе с ними похоже сгорели И вот эти два стабилитрона ZD1, ZD2. Красная, зеленая, желтая полоски маркировка. Надо расшифровать, еще не занимался. Загуглим, посмотрим, разберемся. Я их прозвонил, они тоже в коротком. Вот. Требуется замена. Пока все. Больше, видимых, тут никаких неисправностей я не обнаружил диодные мосты не помню честно по моему целые на всякий случай еще раз прозвоню потом вот они диодные мосты у меня ну, конечно где можно вот такой ремонт я бы не брался делать ну раз уж своя личная техника так подводит ну, приходится заниматься еще хочу показать может тоже кто будет заниматься интересно будет на каких тут собрано в диодных сборках выпрямители Ручки мы уберем фонариком посветим вот так вот постараюсь показать мужики сейчас о вот так будет видно значит я их просто на камеру зафиксирую маркировки будет видно а кому интересно там уже в гугле смотрите на чем собран этот блок питания сколько нагрузку реальную выдержит вот маркировки силовых элементов. Это выпрямительные на входе уже. Там где-то 5-12 вольт. 3-3 вольта. Выпрямительные. Так. Микросхемка еще тут стоит. Не знаю, тоже интересно будет посмотреть, что тут. Сейчас, блин, не видно ее так плохо. Очень видно. Маркировку постараюсь сфокусировать очень очень плохо видно ага, вот она маркировочка у c 38 438 что ли либо бы это в конце не восьмерка не пойму ну такая микросхемка тоже будем гуглить смотреть это дело делать почему решил снять ролик вот по этому блоку питания в сети интернет не нашел толком ни одного не обзора вот такого более подробного на чем собрано какие аналоги кстати по аналогам сейчас я даже скажу что кто будет интересоваться нашел я уже добрал аналогичные детальки, значит и РФ ПФ 50 на замену вот этих транзисторов были Ташибовские К 2749 там 900 вольт, Я помню нагрузка 7 ампер если не ошибаюсь, тот который нашел аналог подобрал он чуть слабее, но там не суть он 900 вольт там 6,5 ампер, по-моему. Никуда он не денется, работать будет. Все, мужики, спасибо за внимание. Всем пока. Кому понравился ролик, ставим лайки. Спасибо за внимание. Так, еще тут по блоку питания тоже нюансик. Забыл сказать. Сейчас добавлю. Вот по трансформатору купил себе недавно приборчик. Вот такой. Это емкости измеряет. Тут у него диапазон в микрофарадах. Измерение. Но кроме конденсаторов тоже. Вот по этому прибору особо обзоров ни у кого не нашел. Именно проверка не конденсаторов, а импульсных трансформаторов. Вот он у меня с моего блока питания VPN-трансформатор. Его проверить. Ну, Насколько я понимаю, нужно щупы подключить к обмотке трансформатора Ну и станет ясно То есть прибор покажет исправен, неисправен вот, Хочу это продемонстрировать То есть кто себе будет покупать Такой прибор Или может и просто интересуется Потому что опять же ну, В сети вот такого теста информации Я не нашел, Нет такого Я постараюсь это показать Конечно Тестировать одной рукой Вести видеосъемку ну Неудобно Сейчас. Сейчас постараюсь показать это дело. Я просто щупы тут так зафиксирую, чтобы можно было... Ну хоть, блин, получается, Может, и не покажу. Хотя попытаюсь, по крайней мере. Вот я один щуп кое-как зафиксировал там как-то. А второй прислонил. И он нам... Что нам показывает приборчик? Вот я его... О! Оп, попал, сейчас я прислонил. И он там проверяет, значит, что исправен. у меня контакт тут отходит, поэтому он вот, видно исправен. 7-4 импульса тест. Исправен. Подключал. Вот. Одна нога, вот она. Красный щуп слева, крайняя. И крайняя справа черный щуп вот этот рядышком нога она не задействована она просто впаяна как штырек там никакой контакт не не подходит абсолютно что не смущает людей то скажут тут два штырька задействовал два контакта вот. вот такого обзора я ни у кого не видел кому понравилось ставьте лайки спасибо за внимание